ЕКБ, ЕКАТ, Свердловск, он же Екатеринбург. Вот столько жителей насчитывается в Екатеринбурге на момент 2021 года. В 2022 году я могу вам уверенно заявить, что на 2 дня жителей стало на 20 с хвостиком человек больше. Ведь наш 6 Б и тот самый хвостик, состоящий из 6 IT, отправились на обзорную экскурсию. Хотя нет, плохо звучит. Отправились в путешествие с гидом. Хотя нет, отправились в классное путешествие в город в честь Екатерины I, Екатеринбург. Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Лед тронулся. Сейчас мы находимся... Никто не знает, где мы сейчас находимся. Вот наш серенький автобус. Значит, мы приехали. В автобусе замечательно. Едем потихонечку в город Екатеринбург. И, в общем-то, все. И первая достопримечательность, которую мы посетили после приезда в Екатеринбург, это музей Святой Царской семьи. Тут нам рассказали о семье Николая II, о его жизни, расстреле. Трагичная история и значок на память. На цветочной поляне. Вот. Сюда можно прыгнуть, бегать. 2 hours later. Вот тут очень хороший храм. Вот, я очень рад, что мы в него пойдем. На этом храм заканчивается. Так может вы святой отец партийный? Морду бы ему набить. После экскурсии по храму и обеда в сети ресторанов «Вилка-ложка» мы отправляемся на небоскреб Высоцкий. Сначала проходим на 2-й этаж в музей Владимира Семеновича Высоцкого. Ну, музей не его, музей о нем. Смотрим на сценовку квартиры Высоцкого, наслаждаемся видом пластинок с его песнями. В глазке двери смотрим документальные фильмы, естественно, фотографируемся на память. С собой захватываем бюст Владимира Семеновича и отправляемся на самый высокий этаж небоскреба, 52-й. Всех закладывают уши на скоростном лифте, но в итоге мы поднимаемся и выходим на смотровую площадку. Тут высоко, какая-то штука, это называется, по-моему, бинокль. Вот, мне кажется, отсюда можно было сделать красивые фотографии, если бы я взял фотоаппарат, но я его не взял, к сожалению. Вот, как вам вид с небоскреба Высоцкий? Здесь очень круто, я надеюсь, что когда вырасту и когда-нибудь еще обязательно сюда вернусь, очень круто, видно весь Екатеринбург, советую вам приехать. Надеюсь, когда ты вырастешь, ты с него не спрыгнешь. Шикарно, вот это Очень высоко, она фоткается. Она хочет спрыгнуть. Не как всегда. Мне, серьезно, мне стало немного страшно смотреть вниз. Снимите меня, пожалуйста. Вот, снимите мои глаза. О, боже. Мне очень страшно смотреть на небо. Мне страшно тут стало почему-то. Оператор, пойдет. Ничего, как бы страх это чувство естественно. Как вам вид с небоскреба Высоцкий? Вообще шикарно, нам нельзя было сюда пускать мою подругу, она спрыгнула. Понятно. Это же бинокль. Заплати денежку и увидь. Сколько? 50 рублей, 2. Сдачи не сдает еще. У тебя есть 50 рублей? Нет, Пожалуйста. правда нет. Ну дай. У меня только 500. Мне только 1000. Так, нам нужно найти 50 рублей. Кира, у тебя случайно нет 50 рублей с собой? Тася, у тебя нет 50 рублей с собой, а? Наличными. Так, сейчас найдем 50 рублей. Нужно нам показать эксклюзивный материал. Влад, у вас есть 50 рублей, я тебе мелочь могу дать. Дай 10 копеек. Может быть, тебе дать еще ключ от квартиры, где деньги лежат? Деревья для парка выбирались в лесу. Диана, у тебя нет случайно 50 рублей наличными, а? Нет. Вау! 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 Вот это крутизна! 2 минуты всего. Сейчас вы увидите вид из бинокля. Потрясающе! Красиво! Все сюда! Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Лед тронулся. Заседание продолжается.
Сейчас делегация 6 Б и 6 Т находится в музее изобразительного искусства. Нам показали вот такую вот модель, которую презентовали на выставке Экспо. Киса, я давно хотел вас спросить, как художника, вы рисовать умеете? Далее следовала прогулка по местному Арбату, грандиозное лазание по порывным двигателям и великое нашествие на лавку с мороженым. Было еще много драмы, которая точно запомнилась местным жителям. Отдай колбасу, дурак! Вернись, я все прощу! Кушаем, заселяемся в гостиницу «Урал» и проводим классный час на скамеечке в сквере, разбитом рядом с гостиницей.